Водички, водички. Водички. Что ты ключиком трясешь? Водички хочешь? Нет, он водички так просит. Ты видишь, как он пьет? Видишь, как он пьет? Ну, по капелькам из пипеточки пьет. Я ему даю, он пьет. Видишь, ты видишь, как он пьет, как у него горлышко шевелится? Мама. Я не вижу. Ну, я не могу птицу крутить изделие. Что? Мама, Что? хороший. Киценька. Нет, против это не хорошо. Поверни. Пей, пей, он боится тебя, если не пьет. Не боится. Да не у тебя, а бабушка. Он не привык, что бабушка присутствует. Тебе-то он уже почти привык. Ко мне? Да. Видишь, как он пьет? Видишь, Он как котика горлышко? боится, они все боятся котика. Да, он глазки открыл. Обычно он закрывает глазки. Только его глазки. Мама, он привык к этому имени. А ты не могла бы повыше его поднять? Нет, ну неудобно так. Он должен сидеть спокойно. Когда он лучше кушает, когда он спокойно сидит, когда я его не таскаю в руках. Да, может быть, я хочу надеяться, что он когда-нибудь все-таки будет хватать уже сам.